Но при всех недостатках кино смотрится очень и очень классно. Сюжет добротно сбит, детективная интрига получилась весьма достойной, в разные моменты начинаешь подозревать разных персонажей, так что то, что и нужно было для детектива. Картинка вышла сочной и яркой, но если вы вдруг не смотрели первую часть, то ее пересказ дается в самом начале в форме комиксов, так что все становится понятно, ну или если вдруг смотрели, но подзабыли. 2 часа 40 минут пролетают незаметно. Ни в один момент фильма я не подумал, что вот кино стоило бы сократить. Было ощущение, что авторы гуляют как в последний раз. Они решили вывалить вообще все, на что способны.